Здравствуйте, я Эмилия. Это моя собака. И сегодня я делаю для нее игрушку. Надо как-то не опасно сделать. Потому что надо будет, конечно, вкусняшки потом в нее положить. Ну ладно, пока что сделаем так. Нам нужна бумага. Достала бумагу. Делаем ее аккуратно. Вот так вот складываем, чтобы получился типа конуса. Складываем. Это первое. Это как самолетик складываем, только это надо сделать 4 раза. Всю бумагу, как самолетик сделать. Сейчас объясню как. Вот так вот должно у вас получиться. Аккуратно разгибаем это. Разгибали. Вот так вот вам надо сделать, согнуть ее пополам. Сделали? У вас должно так получиться. Эту штуку загибаем, вот эту нижнюю штуку загибаем сюда. Загибнули. Теперь скотч. Много скотча. Чтобы держалось, это крепкая у нас штука мы делаем. Нам надо, чтобы держалось у нас все. Так. А теперь так вот. Там собака. Я для нее делаю игрушку. Чтобы не грустила собака. Потому что не грустим с ней. Хочу маму, чтобы заказала мне суши. Я голодная и не хочу, что у нас дома.
суши. Вот так вот у нас должно получиться. Опа. Пакетик должен вот. Отлично. Ждите, я еще их все не доделала, а вы тут там доделали. Мне надо оставить одни штуки сделать. И если хотите, можете любым маркером нарисовать какую-нибудь силу для своей собачки. Только для собачки. Это только у собачников работает. Кошки, боюсь, не сработают. Если у вас есть кошка, пробуйте. Я напишу. Вы пока что там рисуете. И главное написать имена. Чтобы вдруг кто-то захотел поиграть, например, из ваших близких или знакомых, он понял, для кого это. А можно и для сразу, для 2 собак сделать. А теперь заклеим это все скотчем, чтобы потом это все не расплылось. Опа. И еще. Красиво. Теперь ничего на ваших пальцах не отпечатается. Итак, мы должны, если хотите, вам надо положить вкусняшку и вырезать маленький кружочек, чтобы она лапкой достала. Маленький кружочек, не супер большой. Берем резиночки. Прям отрежем-таки. Я пошла, я не буду отрезать. Потому что один раз я по каре отстриглась вот так вот. Вот так, смотрите. Подстриглась. А вообще один раз хотела вот так вот подстричься, быть как мальчик. Но я подстриглась так. Вот. Видите? Вот так вот подстриглась, но потом у меня волосы отросли. Я вот так вот стриглась. Чик. Ну, вообще волосы за год подросли. Теперь, когда нагибаюсь, я не до попы. Что-то я хотела маленький кусочек. Кружочек. Что у меня с речью? Вот так вот, вот. Чуть-чуть, еще чуть-чуть. Это надо собакам по-разному давать. А можете вообще делать так вот, линию просто, такую линию.
типа овальчик можно сделать. Сделать овальчик можно сделать. Вот такой вот вам надо сделать. Чик-чик-чик. Сделаем. И вот эти, и вот это мы должны заклеить полностью. Чтобы собака там не смогла достать. Если у вас длинномордная, вам все равно будет надо заклеить, потому что она сможет туда носом засунуться. Например, хаски или какие-то еще длинномордые собаки, выжлу, например. Мама их любит, но мы завели французских бульдогов. Это видео для собачников. Точка. У меня можете увидеть, у меня в ютубе аватарка собак моих. Вот так вот заклеили. Ничего, вот так вот. И вот тут вот у вас должна быть такая штука. Главное, на второй стороне нельзя рисовать маркером. Только на вот задней. Можно сделать что-то пластилинчиком. Там сзади косточку может. Я вылеплю косточку. Главное, чтобы собака не видела, что сзади. Знаете почему? Может что-то съесть. Но если у вас только умная собака, она ничего не съест. Опа, готово. Пойдем использовать. В следующем видео увидите как это. Пока!